Так, ну хотелось бы еще показать звездочку на 22 зуба, на заднее колесо, велосипед Украина. Вот такая вот стоит стандартная, 19 зубьев, заводская. Вот, ну, многие бывают ставят более помощнее звездочку, то есть, как говорится, крутить мы будем педали чаще, но тяга увеличивается, допустим, если вы груз какой-то возите. Вот, или под горку вам приходится ездить, ставим звездочку с большим количеством зубьев. Естественно, придется удлинять цепь на велосипеде. Ну, как удлинять цепь, я рассказываю в одном из своих видео. Смотрите на моем канале, поищите. Видео так и называется. Удлинение цепи вот, на заднюю звездочку велосипеда.